Привет-привет! Ловите от меня 5 классных фильмов на выходные. Первый фильм с названием «Убирайся с моей лужайки». Этот фильм вышел в 2025 году в жанре триллер. Второй фильм с названием «В паутине времени». Картина вышла в 2023 году в жанре триллер и боевик. Третий фильм с названием «За светом тьма». Это детектив, который вышел в 2024 году, также заявлен как триллер, жанр и жанр ужасы. Четвертый фильм с названием «Отзвуки эха». Данная картина вышла в 2021 году в жанре драма, триллер, также заявлен жанр ужасы. Ну и завершает мою подборочку фильм с названием «Код 355». Эта картина вышла в 2022 году в жанре триллер, боевик. Поэтому приятного просмотра, буду благодарна за подписку и лайк, и до следующей встречи. Пока-пока!